시간입니다. 저하고는 Последняя лекция. 여러분들이 조금 어려운 메시지도 있었을 거예요. Были трудные послания. 한 번으로 끝날 거 아니기 때문에 여러분들이 마음에 좀 담고 깊이 좀 묵상할 수 있는 그런 축복이 있었으면 Все не 좋겠습니다. заканчивается за один раз, поэтому вложите это слово и глубоко размышляйте. 제가 먼저 질문에 몇 개 질문이 왔는데 제가 답을 하고 Дали 메시지를 несколько 마무리 вопросов, я 정리하겠습니다. отвечу на них и начну передавать слово. 친척과 친구들에게 답을 주고 싶은데 잘 안 됩니다. 어떻게 힘을 얻어야 할까요? Хочу дать ответ родственникам и друзьям, но не получается. Как обрести силу? 말씀 듣고 또 찬양도 하는데 응답을 잘 못 받습니다. Восхваляю, слушаю слово, но не получаю ответ. 전도 중에 제일 시간표가 많이 걸리는 게 가족을 구원하는 겁니다. Вот самое большое время в проповедовании занимает евангелизация семьи. 특히 남편 전도하는 거, 아내 전도하는 거, 자녀 전도하는 게 제일 오래 걸립니다. И особенно самое долго занимает времени, чтобы проповедовать мужа или жену. 왠지 아세요? Знаете почему? 말로 안 돼요. Потому что словами это сделать невозможно. 말로 이렇게 해서 전도되어지는 대상이 아니에요. То есть это не те люди, которым нужно говорить и проповедовать на словах. 제일 쉬운 전도가 뭔지 아세요? Знаете, какое проповедование самое легкое? 그냥 길 가다가 만난 사람. Просто идти по дороге и встретить какого-то человека. 그 사람은 나를 모르잖아요. Потому что он меня не знает. 내가 지금 조금 말을 잘 할 줄 알면 훨씬 유익이 있고요. И если я умею хорошо разговаривать, то это большая польза. 진짜 전도의 속으로 들어가 보면 길에서 만나서 전도하는 건요 거의 기적 같은 일입니다. Но если войти вглубь проповедования, то проповедовать людям на дороге это какое-то чудо. 막 길에 가다가 다니다가 처음 만난 사람 복음 전했는데 이 사람 예수님을 영접했어요. То есть вы ходили по дороге, вы встретились первый раз с человеком, проповедовали Евангелие, и он принял. 진짜 제자가 되고 진짜 중요한 하나님의 사역의 그런 현장에 사람이 될 수 있는 가능성은 훨씬 낮아요. И у него очень мало возможностей стать истинным служителем. 무슨 말이냐면 여러분들 모르는 사람이 찾아와가지고 물건 이거 사세요. 그럼 덥석 삽니까? То есть если вы незнакомый человек вам подходит и говорит, купите вот такой какой-то товар или какую-то вещь, купите ли вы у него? 정상적인 사람은요, 이것저것 다 따져봅니다. Нормальный человек, он начинает рассматривать вещь или товар. 근데 그거 덥석, 나 예수님 영접할게요. 그럼 두 가지 중에 한 사람. И если человек сразу же принимает и говорит, я хочу принять Иисуса, то из двух одно. 완전 시간표가 딱 맞아떨어지는 하나님이 딱 예배해 놓으신 사람이든지. Это человек, который полностью приготовлен Богом, и в расписании уже настало на этого человека. 아니면 좀 그냥 아무렇게나 그냥 사는 사람이든지. Или это человек, который живет как попало. 그러니까 여러분들이 길거리 다니면서 전도할 때 잘 안 되는 거 당연합니다. И то, что вы ходите по дороге, проповедуете людям, и у вас проповедование не получается, это естественно. 그래서 우리가 집에서나 장소를 만들어 놓고 다락방을 하는 이유가 거기 있습니다. Вот поэтому в этом есть причина, почему мы дома или в каком-нибудь месте открываем горницу. 예를 들어서 옆에요. 경찰서가 하나 있어요. Например, здесь есть полицейский участок, 병원이 하나 있어요. есть какая-то больница. 그럼 아프면 언제든지 갈 수 있잖아요. Если вы болеете, то вы в любой момент можете обратиться туда. 내가 안 아플 때는 병원이 필요 없어요. Если вы не болеете, то больница вам не нужна. 근데 내가 조금만 아프면요. 바로 병원을 찾게 돼요. Но если вы немного почувствуете какую-то болезнь, вы сразу же обращаетесь в больницу. 의사가 다 기구 가방에다 넣어가지고 여기저기 막 돌아다니면 어떻게 되겠어요? А что произойдет, если врач возьмет на плечи все оборудование необходимое и будет ходить по улицам? 아픈 사람한테는요, 굉장히 답답한 일이에요, 그거. Для больных людей это очень досадно. 의사를 어디 가서 만나겠어요? Где они смогут встретиться с таким врачом? 항상 저 앞에 딱 건물을 갖고 병원을 차려 있으면 언젠가 아픈 시간표가 딱 왔을 때는 병원을 바로 찾아갈 수 Всегда, 있어요. если стоит больница на одном и том же месте, есть какое-то здание больницы, то в любой момент больной может туда прийти и обратиться. 전도하고 거의 비슷해요. Это похоже с проповедованием. 그래서 전도에는 시스템이 필요해요. Поэтому в проповедовании нужна система. 좀 그런 식으로 생각하면 되고요. 가족 전도는 조금 달라요. Вот думайте так о проповедовании, но проповедование семьи немного отличается. 내가 내 남편을 너무 잘 알아. Например, жена очень хорошо знает мужа. 남편이 실제로 진짜 응답받는 거는 내가 더 볼 수 있어요. И жена может увидеть, по-настоящему ли муж получает ответы.
말로 막 전도하는 거는요 안 들어요. То есть даже если муж будет словами проповедовать, она не будет слушать. 너무 가까이서 너무 잘 알아. Потому что она находится вблизи него и хорошо знает его. 근데 진짜 변하면 제일 먼저 알아요. Но если действительно меняется муж, то первый, кто узнает об этом, это его жена. 그래서 가족 전도에 있어서는 제일 빠른 길이 내가 응답받는 거예요. Поэтому самый быстрый способ проповедовать семью – это мне получить ответ. 내가 진짜 복음 안에서 변화되면 남편이나 자녀나 친척들이 보고 알게 돼. Если я действительно изменюсь в Евангелии, то это увидит мой муж, жена и родственники. 어떤 사람이 그런 이야기도 합니다. А некоторые говорят так. 남편 하나도 복음 못 전하면서 딴 데 가서 뭐 한다 복음 전하고 Они 다니. говорят, ты не можешь проповедовать даже своего мужа, зачем ты проповедуешь в каких-то других местах? 그건 전도를 몰라서 그래요. А так люди говорят, потому что не знают 가족 проповедования. 전도할 때는 제일 오래 걸리지만 가장 확실하게 변화될 수 있어요. Чтобы евангелизировать семью, требуется много времени, но если мы проповедуем своим членам семьи, то это самый конкретный способ. 내가 정말로 은혜 받고 내가 정말 변화되면 가장 가까이 있는 내 가족들이 제일 먼저 알아요. Самое результативное проповедование. Если я меняюсь в Евангелии, то в первую очередь узнают об этом мои семейные. 예수 믿는다고 하는데 내 삶도 하나도 안 변하고 내 영적 문제 그대로 갖고 있고 막 이리저리 있으면 이거는 남편은 아내는 알아요. Я говорю, что верю в Иисуса, но я не меняюсь, я прежний и остаюсь в таком же положении. Об этом знает и муж, и жена. 솔직하게 한국에도 내가 진짜 응답받고 부모님들, 자녀들 막 돌아오는 가족들이 굉장히 많습니다. И в Южной Корее есть реально такие действия, когда человек получает ответ, и благодаря, глядя на который смотрят, этот ответ видят, и возвращаются к Господу и члены семьи этого человека. 잘 안 되는 게 아니고요. 전도가 하나님의 시간표에 있어서 여러분들이 응답받는 시간표를 기다리고 있을 뿐이에요. То есть не то, что плохо и не получается, проповедование необходимо для этого определенное время и расписание. 말씀을 듣고 찬양을 하고 있는데 응답을 못 받고 있습니다. Я, слушая слово, прославляю, но не получая ответа. 제가 볼 때는 응답을 잘못 생각하고 있는 경우가 많아요. Очень часто люди неправильно воспринимают ответ. 응답이라는 돈이 없는데 갑자기 돈이 생기는 То 거. есть ответ это когда, например, в их понимании не было денег, деньги появились. 내가 아팠는데 기도하니까 갑자기 건강해지는 거. То есть я заболел, помолился и выздоровел. 꼭 그것만 응답은 아니에요. То есть не только это ответ. 여러분들이 어쩌다가 찬양을 하고 계십니까? Вот вы не просто так восхваляете. 어쩌다가 여러분들이 오늘 이 자리에 지금 앉아 계십니까? И не просто так вы сидите здесь, на этом месте. 오직 복음이라고 이야기하는 이 수련회 와서 여러분들이 앉아 있는 거 이게 진짜 응답입니다. И то, что вы сидите здесь и участвуете на конференции, где говорится только о Евангелии, это истинный ответ. 그리스도를 이야기하고 있는 그 교회에서 여러분들이 찬양하고 있는 거는요. 여러분들은 응답 중에 И 응답입니다. то, что вы восхваляете в церкви, где говорится только о Христе, это ответ из всех ответов. 그 응답을 진짜 볼 수 있어야 삶에 변화되어지는 응답도 그 뒤로 따라오는 거예요. Если вы действительно можете видеть такой ответ, то ответы в вашей жизни следуют за всем 제가 этим. 볼 때는 이 질문을 한 분은 응답이라는 게 뭔지를 조금만 더 이렇게 생각을 조금 바꾸시면 Я 굉장히 큰 думаю, 응답을 찾으실 수 있을 거예요. что тот, кто задал этот вопрос, должен немного поменять понятие ответа, и тогда получит большой ответ. 또 하나 제가 질문은 Еще один вопрос. 제가 정확한 답보다는 전체적인 좀 생각을 정리할 수 있도록 제가 답을 하고 있어요. То есть я даю не такой точный ответ, но чтобы вы могли поразмышлять и подумать. 어떤 게임과 놀이가 위험한 것이고 또 위험하지 않는 건가? А какие игры опасные, какие не опасные? 세상 사람들이 생각하는 것처럼 똑같이 기본적으로 생각하면 됩니다. То есть можно думать так же, как и люди этого мира. 무슨 말이냐면은 Что это 세상 사람들이 значит? 보고요. 저 게임은 좀 이상해. Например, люди этого мира смотрят и говорят, вот это, например, компьютерная игра странная. 그거는 복음이 있고 없고를 상관없이 То 그거는 есть 이상한 거예요. независимо от того, есть ли в людях Евангелие или нет, они считают эту игру странной. 안 하는 게 훨씬 좋아요. Но лучше вообще не играть. 뭔가 세상 사람들이 저거는 보지 마. Вот люди мирские говорят, не смотри это. 이유가 있거든요. Есть причина. 그거는 예수 믿는 사람이든 안 믿는 사람이든 별로 도움이 안 된다는 말이에요. То есть верующий человек или неверующий, для них это не является никакой помощью. 예수 믿으면은 봐야 될 게 있고 안 봐야 될 게 있고 그런 거 아닙니다. То есть если ты веришь в Иисуса, это не значит, что что-то нужно смотреть и что-то нельзя смотреть. 로마서 8장에 말씀하고 있어요. В Римлянам 8 главе написано, 너가 하나님의 사랑을 받았냐? приняли ли вы Божью любовь? 천사도 그 사랑을 빼앗을 수 없다. И даже ангелы не могут вас лишить этой любви. 어마어마한 저주와 재앙도 그 사랑을 빼앗을 수 없다. И великие проклятия и наказания не смогут вас лишить этой любви.
그게 너희들이 받은 하나님의 사랑이다. Это Божья любовь, которую вы приняли. 저와 여러분이 받은 구원이 그렇습니다. Вот такое мы получили спасение. 여러분들이 혹시 잘못해가지고 이상한 게임을 했어요. Если вы совершили ошибку и вы начали играть в странную игру, 빨리 돌아서서 안 하면 됩니다. можно вернуться назад и не играть в эту игру. 그거 한두 번 했다고 망하느냐? 안 망합니다. И если вы сыграли в эту компьютерную игру несколько раз, потерпите ли вы крах? 이걸 Нет. 이상하게 그럼 내가 뭐든 해도 되겠네? И вы можете подумать, значит, я могу делать все то, что хочу. 그러니까 세상 사람, 우리 예수 믿는 사람이 세상 사람들하고는 좀 수준은 맞아야 되잖아요. 그렇죠? То есть верующие люди должны иметь хотя бы такой же уровень, как у неверующих 아니 людей. 상식 이상은 돼야지. Вот должно быть что-то элементарное и выше этого. 세상 사람들도 하면 안 돼라고 하는 거는요. 우리도 안 하는 게 훨씬 지혜로워요. То есть намного мудрее будет так, что если мирские люди этим не занимаются, то лучше нам тоже этим не заниматься. 그리고 어른들이 이거는 안 하는 게 좋겠어. 나쁜 거야. И взрослые, когда говорят, лучше это не делать, это плохо. 그거는 인생 경험에서 나온 굉장히 중요한 이야기거든요. Этот совет исходит из их жизненного опыта. 혹시 목사님이 이건 안 했으면 좋겠어. Если пастор говорит, лучше этим не заниматься, 목회를 많이 하면서요. 굉장히 영적인 많은 지식과 경험을 가지고 해주는 충고예요. а пастор долгое время ведет пасторское служение, у него есть духовный опыт, и он советует так. 참고할 필요가 있어요. Вот есть необходимость взять такие советы на заметку. 기본적인 것만 잘 여러분들이 잃어버리지 않고 상식적인 선을 딱 지키고 있으면 반드시 여러분들이 헷갈리지 않을 겁니다. Если вы будете не упускать основное и придерживаться элементарному, то не будете путаться. 복음 안에서든 복음 밖에서든 위험한 건 위험한 거예요. То есть в Евангелии это находится или вне Евангелия, все то, что опасно, оно остается таким же, оно 아주 опасное. 정상적인 사람들이 볼 때 조금 위험하다. 그러면 복음 가지고 있는 여러분들이나 아닌 사람들이나 모든 사람에게 다 위험해요. То есть если нормальный человек смотрит на эту вещь и говорит, что это опасно, то неважно, имеете ли вы Евангелие или нет, это остается опасным. 혹시 내가 실수로 그 위험한 것에 이렇게 손을 댔어요. Если я ошибся и вот подвергся этой опасности, 그것 때문에 여러분들 인생이 완전히 무너질 거냐? и потерпите ли вы полный крах в своей жизни? 그러지는 않습니다. Нет. 복음은 위대한 겁니다. Евангелие великое. 여러분들이 이 복음 안에 들어와 있는 거는요. 진짜 복 중에 복입니다. А то, что вы вошли в это Евангелие, это благословение из благословений. 또 다른 질문 하나를 Еще 볼게요. один вопрос. 어떻게 말씀 듣는 습관, 또 전도하는 습관을 어린 아이들에게 이렇게 잘 가르칠 수 있을까요? А как сделать так, чтобы дети обрели привычку слушать Слово? 한 가지만 좀 참고를 하시면 좋겠어요. Хотелось бы, чтобы вы взяли на заметку одну вещь. 강요하고 억지로 푸시하면 훨씬 더 오래 걸립니다. Если вы будете насильно заставлять или подталкивать ребенка, будет очень трудно. 그래서 목사들, 장로님이나 중직자 자녀들이 훨씬 한번 삐뚤어지면 다시 돌아오기가 굉장히 오랜 시간이 걸립니다. И поэтому, если дети пастора, дети пресвитера или лидера церкви идут по неправильному пути, то очень много времени требуется, чтобы они вновь вернулись на правильный путь. 은혜를 받는 것보다 뭔가 강요를 해요. То есть не дают по благодати, а как-то заставляют 스스로 은혜 ребенка. 받아버리면 제일 빨라요. Если сам ребенок получает благодать, то это самый быстрый способ. 어느 날 여러분들의 자녀가 찬양이 너무 좋네. Однажды ваши дети говорят, восхвалять очень хорошо. 복 중에 복을 받았어. Это самое лучшее благословение. 나 말씀 받는 게 너무 좋아. Я люблю слушать Слово. 그러면 다 되는 거예요. Значит, у него все 근데 получилось. 부모님 말씀 받을 때 제대로 받아. А родители говорят, внимательно слушай Слово. 너 찬양 똑바로 해야 돼. Правильно восхваляй. 찬양이 얼마나 중요한지 알아? Ты знаешь, насколько важно восхвалять. 그래가지고 찬양 때 이렇게 똑바로 있는 거는 훨씬 시간이 오래 걸립니다. И вот очень, если вы будете так поступать, то потратите много времени, чтобы ребенок ваш правильно восхвалял. 그래서 막 옛날에 막 은혜 받고 막 신비하던 사람들 자녀는요 거의 대부분 다 무너져 버려. И поэтому дети тех людей, которые восхваляли, которые занимались мистицизмом, они почти все потерпели крах. 일단은 하나님이 싫어서가 아니고 부모님이 싫어서 마음을 딱 닫고 있는 거예요. Во-первых, не потому, что им Бог не нравится, а потому, что им не нравятся их родители, они закрывают свои сердца. 너무 막 푸시하고 강요하는 선생님이 싫어서 마음을 닫아버리니까 복음이 들어갈 Им не нравится 시간이 오래 учитель, который заставляет их постоянно что-то делать, они закрывают свои сердца, и очень много времени требуется, чтобы в них вошло 어떻게 Евангелие. 보면요
그냥 놔두고 뒤에서 기도하는 게 훨씬 더 빠릅니다. С одной стороны, намного быстрее все пройдет, когда вы просто оставите этого ребенка и будете молиться за 여러분들 него. 기도가 얼마나 능력 있는지 Вы 아십니까? знаете, какая сила есть в молитве? 여러분들이 진짜 기도하면 하늘 보좌를 흔듭니다. Если вы действительно будете молиться, то вы приведете в движение небесный престол. 하나님의 마음을 움직일 수 있는 게 여러분들의 기도입니다. Потому что вы можете приводить в движение желание Бога. 그래서 하나님을 움직이도록 여러분들이 만드시는 게 가장 빠른 방법입니다. То есть это самый быстрый способ, чтобы Бог работал. 하나님이 일하기 전에 여러분들이 가서 먼저 일을 해버리니까 시간이 오래 Но 걸리는 так 거예요. как Бог не работает, и вы начинаете что-то делать и работать, поэтому тратите много 말씀 времени. 받는 습관이나 전도하는 습관은 보여주는 게 제일 좋아요. То есть, чтобы ребенок обрел привычку слушать Слово или проповедовать, вам нужно показать это. Это самый лучший способ. 제 집의 이야기를 한번 해드릴게요. Я расскажу о своей семье. 저희 아버지가 목사님이에요. Мой отец пастор. 제가 중학교 때예요. Когда я учился в средних классах, 저희 아버지한테 굉장히 문제가 하나 왔어요. у моего отца появилась проблема. 성도님 몇 분이 딱 짜가지고 아버지를 굉장히 어렵게 만들었어요. Несколько верующих человек собралось, они организовали какую-то группу и доставляли большие трудности моему отцу. 완전 아버지가 당하게 생겼어요. И отец претерпевал от них. 그럼 나 같았으면 가서 좀 소리도 치고 아니라고 말하고 해야 될 건데 안 하시더라고. Я подумал, если бы я был на его месте, то я бы подошел к ним, я кричал бы на них и что-то говорил, но отец мой так не поступил. 너무 힘들고 마음이 아프니까 그냥 교회 가서 그냥 기도만 하고 Ему 계세요. было очень трудно, у него болела душа, и он просто приходил в церковь и молился. 제가 어린 나이에 그런 생각을 했어요. И когда я был маленьким, тогда я 우리 подумал, 아버지가 믿음이 좋아서 기도를 하시네? у моего отца хорошая вера, поэтому он молится. 그런 생각 하나도 안 들더라고요. Но не было таких мыслей. 우리 아버지는 무능해. Я подумал не так, а подумал, что мой отец бессильный. 아니 저 아버지 힘들게 만드는 사람하고 가서 싸워서 이기면 될 건데 Ведь он мог бы поругаться с теми, кто доставлял ему трудности, и победил бы. 왜 아무 말도 못 하시고 Но почему он 당하고만 ничего 있을까? не может сказать и только 왜 молчит? 저렇게 당하고만 계실까? Почему он только претерпевает от них? 기도하면 무슨 일이 일어난다? Ну, молится он, и что от этого происходит? 기도하면 무슨 일이 일어난다? 기도만 하고 계시지. Ну, что происходит от молитвы? Он просто молится. 그게 제가 중학교 때 Вот 생각이었어요. я подумал так, когда учился в третьем классе. 근데요, 3년도 되기 전에요, 상황이 딱 바뀌었어요. Но не прошло и 3 лет, и обстановка поменялась. 아버지 어렵게 하던 사람들이요, Люди, которые доставляют трудности моему отцу, 아버지 앞에 무릎 꿇고요, они 울면서 용서를 빌 преклонили колени перед моим отцом, встали на колени, они со слезами просили прощения. 그때서야 제가 И вот 알게 됐어요. только тогда я понял, 야, 기도가 진짜 능력 있네. да, действительно, в молитве есть сила. 야, 기도하면 되는구나. Достаточно молиться. 그걸 저는 진짜 봤어요. И я действительно это увидел. 지금도 저에게 문제가 딱 생기면 И 뭐부터 сейчас, 생각이 если 드는지 у меня появляется проблема, 그래 기도하면 되는데 я думаю, так, что можно просто помолиться. 그게 훨씬 중요합니다. Это намного важнее. 그래서 성경에서는 여러분들을 증인되라라고 해요. Поэтому в Библии написано «будете свидетелями». 뭔가를 가르치는 선생이 아니고 То есть не учитель, который учит чему-то, 뭔가를 증인되라고. а свидетелями. 증인은요, 내가 본 거를 말해주는 А 거예요. свидетель это тот, кто говорит, что видел. 내가 가지고 있는 거를 줄 수 있는 И 게 증인이에요. тот, кто может дать то, что у него есть. 그래서 여러분들이 집에서나 교회에서나 진짜 말씀 받으면서 은혜 받는 거를 보여주면 학생들은 금방 따라옵니다. Если вы в доме или в церкви показываете настоящий пример, как вы слушаете слово, то дети последуют за вами. 그게 제대로 된 포럼입니다. Вот это правильный форум. 내가 하나님의 말씀 진짜 이 말씀이 나에게 너무 좋았어 라고 말하는 걸 아이들이 듣는 게 가장 빠른 방법. Самый быстрый способ, когда дети слышат от вас такие слова, что мне очень понравилось это слово, это коснулось моего 그래서 сердца. 여러분들이 포럼을 하면 세 가지만 포럼하시면 돼요. И поэтому проводите форум. 그냥 상투적인 그냥 껍데기 막 이런 나 오늘 무슨 메시지 제목 이거 말고요. И делайте во время форума 3 вещи. Не просто так, вот какое-то послание получил, тема называлась так. 진짜 내 가슴을 탁 치고 들어왔던 하나님이 나에게 주신 메시지. Вот есть послание, которое коснулось моего сердца, которое вошло в меня. 오늘 제가 여러분들하고 이야기를 주고받는 중에 뭔가 여러분들 가슴을 탁 치는 메시지가 있을 거예요. Вот сегодня я передавал вам послание, и я думаю, что какое-то слово коснулось вашего сердца. 그거를 찾아내서요. Необходимо это найти. 그거 이야기하는 게 포럼이에요. И когда вы об этом говорите, это 이걸 форум. 보고 말씀 포럼이라고. Это форум слова. 그러면 하나님이 나를 향한 전도 계획이 있어요. Также у Бога есть планы проповедования на меня. 여러분들 학교에, В вашей школе, 여러분들의 가정에, в вашей семье, 여러분들 지역에, в вашей местности, 여러분들 직장에, на работе,
나를 왜 여기에 보내셨지? Почему же Бог отправил вас в эти места? 여기에서 나를 어떤 전도자로 사용하시려고? И как Бог желает вас использовать как благовестника? 오늘이라는 시간 속에 하나님은 내 발걸음을 어떤 전도의 발걸음으로 나를 И 인도하실지. как Бог будет руководить меня в сторону проповедования в сегодняшнем 혹시 오늘 дне? 내가 친구를 만났는데 Если я сегодня встречусь с другом, 혹시 저 사람이 복음을 들어야 될 상황 아닐까? то будет ли он сегодня слышать Евангелие или нет? 이거 생각하고 있다가 복음을 전하든지 하다가 오는 응답을 포럼하면요. 사람 다 살아납니다. Если вы будете проводить форум на эту тему, то люди будут оживать. 이때 나오는 기도가요. 진짜 기도입니다. И тогда появляется истинная молитва. 이 세계 말씀 포럼, 전도 포럼, 기도 포럼 이거 하는 걸 보고 포럼이라고 그래요. Форум слова, форум молитвы и проповедования – это истинный форум. 포럼은 메시지가 아니고요. Форум – это не послание. 내가 뭔가를 가르치는 게 아니고 Это не когда чему-то я учу. 여기 앞에 지금 다 나라고 써져 있어요. Вот впереди написано «я». 예, 야. «Я». 내게 와 있는 거. То есть это то, что приходит ко мне. 하나님이 내게 주신 거. То, что Бог дает мне. 이것 같이 이야기하는 게 포럼입니다. И вот когда мы делимся об этом, это есть форум. 교회에서 여러분들이 팀을 만들어서 이거 해버리면요. 교회 다 살아나고. Если в церкви будет такая команда, вся церковь оживет. 제가 예전에요. 교회에서 사역할 때 이거 했어요. И когда я в церкви вел служение, я делал это. 제가 주일학교를 맡았어요. Я был ответственным за воскресную школу. 주일학교 교사 선생님들이 한 40명 됐어요. И в церкви было около 30 или 40 учителей воскресной школы. 선생님 40명하고 제가 이거 했어요. И я с этими учителями занимался этим. 주일날 예배 다 끝나고 Воскресный день после окончания 제가 богослужения 선생님들한테 부탁을 했어요. я просил учителей, 예배 다 끝나고 피곤할 건데 после окончания богослужения вы устаете. 저희 교회는 아침부터 일부 예배, 어린 В моей 예배, церкви с самого утра есть первое богослужение, потом детское 이부 богослужение, второе 삼부 богослужение, 예배. третье. 예배가 굉장히 많아요. Очень много богослужений. 그럼 다 끝나면요 오후 늦게 돼요. И после окончания всех богослужений наступает вечер, 그때 уже 우리 поздно. 선생님들만 따로 모았어요. И тогда я собирал отдельных учителей. 나한테 30분만 주라. И сказал, уделите мне только 30 минут времени. 그냥 모여서 뭐 했냐? Мы собирались 오늘 내가 예배하고 말씀 들으면서 내가 붙잡은 메시지. и говорили о том, за какое слово ухватились через 우리가 богослужение. 주일학교 사역을 하니까 그 말씀 가지고 난 어떻게 전도해야 되겠다는 전도 Мы 계획. ведем служение воскресной школы, как мы должны держаться за это слово и проповедовать. 그래서 우리가 같이 붙잡고 기도해야 될 기도 제목. И также тема молитвы, за которую мы должны держаться вместе и пребывать в молитве. 한 6개월 매주 했거든요. Вот так мы делали каждую неделю на протяжении 6 месяцев. 나중에 교회 전체가 들썩들썩 할 만큼 응답이 왔어요. И потом пришел такой ответ, что вся церковь начала подниматься. 근데 이게 훨씬 빠른 방법입니다. Это быстрый способ. 우리 아이에게, 우리 학생들에게 내가 받은 거, 내가 경험한 거, 내가 응답받은 거를 전달하는 게 습관으로 훨씬 빠르게 전달될 수 있어요. То есть, чтобы дети обрели такую привычку, необходимо показать на себе, сделать из себя 또 пример. 이런 수련회 때는 일부러 프로그램화 시켜서 좀 집중적으로 훈련시킬 필요도 있어요. И также вот во время таких конференций есть необходимость специально воспитывать детей в этом. 그래서 둘 다를 잘 균형 있게 이렇게 조금 훈련과 여러분들이 보여주는 거 같이 하면은 굉장히 빠른 응답을 И 받을 수 있을 быстро 것 ответ 같아요. вы можете получить, когда совмещаете эти две вещи, то есть воспитание и также пример. Показывайте пример на самом себе. 질문 하나 더 있습니다. 예. 저는 말씀 듣고 개인 응답을 많이 받았습니다. Я слушал слово и получал много личных ответов. 참 감사한 일이네요. За это надо благодарить. 그런데 가끔 낙심이 옵니다. Но иногда приходит отчаяние. 왜 그런 낙심이 올까요? Почему приходит такое отчаяние? 이런 낙심이 나쁜 것입니까? И плохо ли это? 여러분들 어떻게 생각하세요? А как вы считаете? 여러분들이 하나님이면 낙심이 안 올 겁니다. Если бы вы были бы Богом, то у вас бы не было отчаяния. 여러분들은 우리는 인간이에요. Мы люди. 낙심이 올 수밖에 없어요. Отчаяние должно приходить. 여러분들은 은혜를 가지고 낙심을 이겨내는 게 여러분들 우리 신앙생활입니다. Но жизнь веры заключается в том, чтобы держаться за благодать и преодолеть это отчаяние. 이 질문 한 분은 시편을 한번 읽어보세요. Тот, кто задал этот вопрос, прочитайте псалмы. 시편의 앞부분은요 전부 다 낙심된 이야기들입니다. В первых строках псалма всегда говорится об отчаянии. 수많은 믿음의 사람들이 왜 하나님 나는 이렇게 어렵습니까? Многие люди веры говорили: Бог, почему у меня 난 такие 너무 трудности? 힘듭니다. Мне очень трудно.
너무 낙심됩니다. Я впал в большое отчаяние. 나 이 일 때문에 너무 두렵습니다. Из-за этого я боюсь. 나 너무 힘들어요. Мне очень трудно. 어떻게 해야 됩니까? Что делать? 라고 다 기도가 그렇게 시작해요. Вот так и начинается их молитва. 근데 결론은 완전히 바뀌어 있어요. Но заключение совершенно по-другому. 내 영혼아 어찌하여 낭망하며 어찌하여 너는 불안하여 하느냐. Душа моя, что ты боишься, что ты отчаиваешься. 자기 자신한테 명령하는 거예요. То есть человек повелевает самому себе. 내 영혼아 어찌하여 Что 낙심하고 ты 어찌하여 отчаиваешься, 불안해하느냐. душа моя, что ты беспокоишься? 너는 하나님을 바라라. Смотри на Бога, 그럼 하나님이 너를 도우실 것이다. и Бог поможет тебе. 싹 이렇게 결론을 지어요. Вот везде в этих псалмах такое заключение. 이게 하나님의 사람들. Это Божий человек. 저와 여러분이 이 땅에 살고 있는 동안에는 문제가 옵니다. Мы живем с вами на этой земле, и у нас появляются 어쩔 проблемы. 때는요, 나에게 와 있는 문제가 평생 안 바뀌고도 갈 수 있습니다. Иногда проблема, которая есть у меня, может не решаться, и она со мной всю жизнь. 우리가 죽어서 천국 가버리면 문제 없습니다. Если мы умрем и пойдем в Царство Небесное, у нас уже не будет проблем. 거기 가면 낙심할 이유도 И 없는데 там не надо будет отчаиваться. 우리가 이 땅에 살 때는 Но пока 낙심도 мы 오고 живем на этой земле, приходит отчаяние, 힘들어서 여러분들이 실패도 할 때도 있고 а вы испытываете трудности, иногда терпите поражение. 그때마다 여러분들 기억하셔야 Но 돼요. всякий раз в этот момент помните, 나는 구원받은 하나님의 что 자녀다. вы спасенное дитя Бога. 낙심하고 있는 이 순간에도 하나님은 나와 함께 И 하신다. даже в тот момент, когда вы впали в отчаяние, Бог все равно пребывает 그러면 с вами. 하나님은 내 문제를 해결하실 수 있다. И Бог может разрешить вашу проблему. 하나님은 내게 이 문제를 통해서 나에게 더 큰 응답을 주실 수 있다. И Бог может дать еще больший ответ через эту проблему. 내가 보지 못한 다른 응답을 보게 하실 И 것이다. Он покажет другие ответы, которые я не смог увидеть. 그렇게 신앙생활을 하는 겁니다. И вот так надо вести жизнь веры. 그래서 낙심하는 거는 절대 나쁜 게 И 아닙니다. поэтому отчаиваться это неплохо. 아주 정상적인 거. Это очень нормально. 그 낙심 속에서 여러분들이 하나님의 자녀라는 사실을 놓치지 마세요. Но в этом отчаянии не упускайте тот факт, что вы являетесь Божьим чадом. 읽어주세요. 어떤 음악을 들으면 좋겠어요? 그리고 두 번째 질문은 목사님 아까 그 어르신 목사님들의 회의를 그때에서 말씀하셨잖아요. 그래서 렘넌트 그 처음에 2001년도에 그 렘넌트 준비했을 때 목사님이 뭐 칠판 앞에 나와서 설명 해주셨잖아요. 그래서 칠판에서 무엇을 썼는지 궁금한데요. 어떤 음악을 들어야 되는지 네. 그거 질문이에요. 예. 여러분들이 좋아하는 음악 들으면 됩니다. Вопрос такой, какую музыку слушать лучше всего? Слушайте музыку, которая вам нравится. 어떤 음악을 들어야 될 것 같습니까? Как вам кажется, какую музыку надо слушать? 제가 나중에 메시지 때 좀 나옵니다만은 Я, когда буду передавать послание, я об этом расскажу. 좋아하는 음악을 들으세요. Слушайте ту музыку, которая вам нравится. 그런데 아까도 제가 신앙생활 말했죠. 상식적인 선에서 하시면 됩니다. Но, как я уже говорил, относительно жизни веры, чтобы это не было ниже элементарного, то есть 신앙생활은 상식 이하의 것이 естественного. 아니고 То есть 상식 жизнь 이상의 веры это не то, что ниже элементарных вещей, а то, что выше. 상식이 뭔지 아시죠? Вот вы знаете, что такое 모든 элементарное? 사람이 다 통하고 То 인정하는 есть 거. то, что признают все люди. 예를 한번 Я 들어볼게요. приведу пример. 헤비메탈 음악, Вот 락 음악 heavy metal или рок. 굉장히 비트가 빨라요. Вот ритм очень быстрый. 그 음악을 여러분들이 아침, 낮, 저녁 계속 듣는다 생각해요. Вы представьте, что слушаете это утром, обедом и вечером, 복음하고 상관없이 независимо от Евангелия. 어떤 사람이든 Неважно, какой бы человек это 우리 ни был. 조그마한 어린아이가 그 음악을 매일같이 듣는다. Если, например, маленький ребенок каждый день слушает эту музыку, 둘 중에 하나입니다. из двух одно. 이 아이가 그 헤비메탈에 진짜 끼가 있고 전문성이 있든지 Или у этого ребенка есть специализация в этом направлении, в этом стиле. 반대로요. Или наоборот. 굉장히 정서가 불안해집니다. У него появляется беспокойство. 사람한테는요. 이런 데 와서요. 가끔 한 번씩 조용히 산을 쳐다보고 나무 공기도 마시고 조용히 편안하게 있을 때도 있고요. У человека бывает так, что он просто спокойно, в тишине смотрит на горы, он хочет быть в спокойствии. 필요할 때는 막 춤도 춰야 되고요. Но когда это необходимо, ему надо танцевать. 어떤 한 애가 어린아이가 너무 조용히 혼자 막 조용히 있다. 그것도 병든 거예요. Если один маленький ребенок постоянно находится сам по себе, он в тишине, он, значит, заболел. 그렇죠? Правильно? 클래식 음악을 탁 듣는 거 굉장히 정서에 좋습니다. Вот классику слушать это очень полезно для себя, для 그 души. 클래식 음악이 왜 수천 년 동안 흘러왔는지 여러분들 아실 Вы 거예요. знаете, вы, наверное, знаете, почему эта классика популярна уже 그런데요. много тысяч
그게 лет. 다 좋은 것만은 아니에요. Но не все в классике хорошее. 문제가 왔어요. 좀 아. 힘들어. Появилась проблема и трудно. 근데 밖에 비가 와. Идет дождь на улице, 클래식 음악을 탁 틀어요. вы включаете классику. 특히 여자분들한테는 바로 우울증 같은 게 И 찾아오고. особенности касаются женский пол. Сразу же к ним приходит депрессия. 그럴 땐 좀 신나는 음악도 듣고요. Вот в такую погоду нужно слушать какую-то бодрую музыку. 이거는 복음과 상관없이 상식적인 이야기다. Вот это независимо от Евангелия, это элементарно. 그런데 조금 조심할 게 있어요. Но необходимо быть осторожным. 성경에서 말씀합니다. В Библии написано, 모든 악기로 다 하나님을 찬양하라. что вы хвалите Господа на всех инструментах. 모든 음을 가지고 다 То 하나님을 есть на 찬양하라. всех инструментах хвалите Бога. 네, 여러분들 꼭 제가 렘넌트 사역하면서 제일 많이 하는 이야기가 있습니다. Вот, ведя служение Ремнант, больше всего я говорю об этом. 균형이라고 그러나요? Баланс. 밸런스. Баланс. 항상 그게 필요합니다. Он нужен всегда. 조금 여러분들이 아주 강한 게 있으면 약한 것도 있어야 돼요. Если у вас есть какая-то сила в чем-то, но должна быть еще слабость. 여러분들이 너무 음악에 빠져 있다? 한쪽에 문제가 옵니다. То есть, если вы впали в какую-то музыку, то с другой стороны появляется проблема. 너무 세상 음악만 듣는다? Если вы слушаете только мирскую музыку, 영적으로 굉장히 약해집니다. то вы духовно слабеете. 나는 그러면 찬양만 들어야지. И если вы думаете, я тогда буду слушать только восхваление. 여러분들이 전도하러 가면요 말 안 통합니다. Когда вы будете проповедовать, вы не поймете неверующих. 전도받을 사람 세상에서 세상 음악 듣고 사는 사람. Потому что те, кому вы проповедуете, слушают мирскую музыку. 너무 좋아할 필요는 없는데 알고는 То 있어요. есть нет необходимости очень любить эту музыку, но необходимо просто знать. 제가 복음 안에서 여러분들에게 꼭 말씀드리고 싶은 거는 밸런스입니다. То, что я хочу вам сказать обязательно в Евангелии, это баланс. 빌립보서 1장 9절에서 10절입니다. Филиппийцам 1, 9, 10. 지극히 지혜로운 거 찾아내셔야 돼요. Необходимо найти мудрость. 그러니까 여러분들 불신자보다는 좀 더 지혜롭고 좀 똑똑해야 되잖아요. То есть вы должны быть немного мудрее и умнее 여러분들이 неверующих. 지금 질문 주는 것 중에 거의 대부분 이 상식선에서 딱 생각하면 답 다 나옵니다. То есть если вы сейчас задаете вопросы, и все эти вопросы затрагивают вот элементарное такое. 목사님, 나 예수 믿는데 술을 먹어야 됩니까? 말아야 То 됩니까? есть, например, пастор, я верю в Иисуса, должен ли я пить или нет? Можно ли это или нельзя? 그거는 질문이 잘못된 겁니다. Сам вопрос неправилен. 왜 술을 먹고 싶어지셔요? Почему вам хочется выпивать? 괜히 술 먹고 싶으니까 지금 질문하는 거잖아요. Потому что сам человек, кто задал вопрос, хочет выпить, и поэтому он спрашивает. 진짜예요. Это действительно так. 괜히 술을 먹고 싶은데 이게 먹어도 되는지 안 먹어도 되는지 좀 마음에 끌리거든. Ему хочется выпить, но он сомневается, можно или нельзя. 그래서 질문해 보는 거예요. Поэтому он спрашивает. 여러분들이 복음을 너무 낮게 생각하지 마세요. То есть не думайте, что Евангелие находится на очень низком уровне. 불신자 중에 굉장히 엘리트들도 술 절제합니다. Среди неверующих элитные слои общества воздерживаются и не пьют 아니 алкоголь. 대통령이 돼가지고 맨 술 처먹고 다니면 대통령 할 수 있습니까? Представляете, если президент будет каждый день пить, сможет ли он остаться на этом посту? 절대 안 됩니다. Он не сможет. 불신자들도 자기가 어떻게 해야 되니 다 조절합니다. Даже неверующие контролируют, и они знают, как нужно 근데 поступать. 술은 너무 먹고 싶어. Но если хочется очень сильно выпить, 옛날 버릇을 못 버려서 먹고 싶어. человек не может избавиться от прошлой своей привычки и 갑자기 хочет выпить. 목사님이 와서 메시지를 해요. И пастор приходит и говорит о слове, 복음에는 모든 게 다 괜찮아. что в Евангелии все нормально. 완전히 딱 너무 좋은 답이잖아요. Это хороший ответ. 술 먹어도 되는 정답처럼 То есть это подобно точному ответу, что пить можно. 복음을 너무 상식 이하로 만들지 마세요. То есть нельзя, чтобы Евангелие было ниже элементарного. 복음은 굉장히 수준 높은 겁니다. Евангелие на очень высоком уровне. 불신자도 구분할 수 있는 거를 갖다가 복음을 갖다 대지 마세요. То есть если это умеет различать неверующие, то не нужно сюда приводить Евангелие и спрашивать, можно или 지극히 нельзя. 선한 것을 То 분별하세요. есть нужно уметь различать доброе. 그냥 선한 게 아니고 Не 지극히 просто, 선한 것을. а доброе. 그게 복음입니다. Это Евангелие. 어떤 게 가장 선한가? Что есть самое лучшее добро? 바울은 그랬어요. Павел поступал так. 단 한 사람의 불신자를 살리기 위해서 Чтобы спасти хотя бы одного неверующего 불신자가 человека, 나를 보고 시험 들 거는 내가 다 끊겠다. он принял решение оставить все то, глядя на что неверующий впадает в искушение. 나는 우상 숭배
재물 먹어도 되고 안 먹어도 된다. То есть я могу есть идоложертвенные, могу не есть. 혹시 한 명이라도 내가 전도자인데 나를 보고 시험 들까 싶으면 나는 안 하겠다. Если хотя бы я благовестник, но кто-нибудь посмотрит на меня, что я им идоложертвенное и впадет в искушение, я не буду есть это. 바울의 고백입니다. Павел исповедуется. 진짜 전도자라면은 선한 걸 구별하는. Если истинный благовестник, то я умею познавать лучшее. 아무쪼록 단 한 명이라도 내가 구원코자 합니다. И только ради того, чтобы хотя бы один человек получил спасение. 내가 술을 먹음으로 조그마한 아이 한 명이라도 실족하면 나는 평생이라도 예배 되지 않겠다. Если я буду выпивать, и один маленький ребенок пойдет из этого искушения, то я всю жизнь не буду пить. 이 한 영혼이 하나님을 바라보도록 만들기 위해서. Почему? Потому что я хочу, чтобы хотя бы одна эта душа могла смотреть на Бога. 복음 좀 수준이 있는 겁니다. То есть в Евангелии есть высокий 굉장히 уровень, 수준 높은 겁니다. очень высокий уровень. 여러분들 그런 어떤 응답을 좀 찾아냈으면 И 좋겠어요. хорошо было бы, чтобы вы нашли такой ответ. 칠판에 제가 2001년도에 목사님들 회의 때 네. 무슨 칠판에 뭘 적었는지를 물어봤는데요. Вопрос такой, что пастор писал в 2001 году на собрании пасторов у доски. 표를 그렸어요, 표. Я нарисовал таблицу. 큰 수련을 하려면 조직이 필요해요. То есть, чтобы проводить большую конференцию, необходима организация, система. 회사에서도 저 조직이 То 필요하죠. есть и на фирме тоже нужна организованность. 그 조직을 잘 짜면 수련회 같은 거 빨리 할 수 있어요. То есть если правильно организовать все это, правильно поставить систему, то можно хорошо провести конференцию. 예를 들어서 100명이 모이는 우리 수련회를 해요. Например, собирается на конференции 100 человек. 누가 총 책임을 맡을 것인지, Кто будет полностью главным, ответственным? 찬양인은 누가 할 건지, Кто будет ответственным за восхваление? 그러면 악기랑 이런 기계는 누가 챙길 건지, А кто будет ответственным за музыкальные инструменты? 돈 관리는 누가 할 건지, Кто будет ответственным за 식사 финансы? 담당은 누군지, Кто за столовую? 누가 의자를 정리할 건지. Кто будет расставлять стулья? 저녁에 너무 늦게 자면 아침에 메시지 때 더 졸잖아요. Вечером, если будут поздно засыпать, то утром будут 그럼 спать. 빨리 저녁에 시간 맞춰서 재울 수 있는 사람은 누군지. То кто будет тот, кто уложит рано спать, вовремя. 아주 세밀하게 짜면 짤수록 수련회가 아주 То 쉬워져요. есть, чем конкретнее, скрупулезнее вы это делаете, тем легче проводится конференция. 1,300명이나 왔으니까 제가 거기에 대한 그림을 그린 거예요. Вот, было зарегистрировано 1300 человек, я нарисовал таблицу, соответственно, 그렇게 이해하시면 될 것 этому 같습니다. числу. Вот, так, я 마지막 думаю, 이 вы 질문 하나 можете- 받고 제가 메시지 정리할게요. Последний вопрос я приму и буду передавать слово. 질문하니까 훨씬 여러분들이 더 생기가 도네요. Прочтите кто-нибудь, я не понимаю почерк. 여기 질문은 하나님처럼 어떻게 사랑할 수 있을까? 하나님처럼 네. 어떻게 하나님처럼 사랑할 수 있을까? 우리는 하나님이 아니기 때문에 하나님처럼 사랑할 수 없어요. Вопрос такой, как можно научиться любить так, как Бог? Мы не Бог, поэтому мы, как Бог, любить не может. Я поняла. Потом обратно начал. 답을 할게요. 하나님처럼 사랑할 수 있을까요? А я отвечу на вопрос, можно ли любить так, как Бог? 우리는 하나님처럼 될 수 없어요. Мы не можем стать как Бог. 네, 우리는 항상 하나님을 닮아가려고 노력하는 거죠. Но мы всегда прилагаем усилия, чтобы быть похожим на 또 내 Бога. 힘으로 하는 게 아니고요. 하나님이 은혜 주신 만큼. И не своими силами, а насколько Бог дает благодать. 빌립보서 1장 6절에 그렇게 말씀해요. Филиппийцам 1.6 написано. 너희 속에 착한 일을 시작하시니가 그리스도 예수의 날까지 이루어 나가실 것이다. Тот, кто начал вас доброе дело, совершит его до дня пришествия Христа. 여러분들이 복음에 깊이 들어오면 들어올수록 Чем глубже вы 하나님이 входите в Евангелие, 우리에게 주셨던 그 사랑을요 조금씩 더 닮아갑니다. тем больше вы становитесь похожими на Бога в отношении любви. 주로 우리의 사랑은요
뭔가 대가를 В 바랄 때가 основном 많아요. наша любовь заключается в каком-нибудь ответе или возмездии. 나는 지금 애인하고 사귀는데 데이트하는데 아무것도 대가도 없이 나는 너무 사랑하는데요. То есть, например, если у меня есть любимая или любимый, я просто так люблю без никакого ответа. 결혼해서 1년만 지나보세요. Вот вступили в брак, пройдет 1 год, 대가를 다 바라게 됩니다. и они будут, этот человек будет требовать что-то от него взамен. 그래서 우리는 하나님의 사랑을 똑같이 할 수 없어요. Мы не можем точно так же любить, как Бог. 하나님이 우리한테 주신 사랑은 생명을 다 걸고 주신 건데 Бог дал нам любовь и отдал ради этого жизнь. 자기 아들을 십자가에서 매달면서 Он 저와 여러분을 распял 사랑하셨어요. своего сына на кресте и возлюбил так 그래서 нас. 하나님이 여러분들 안 놓치시는 거예요. Поэтому Бог вас не упускает 너는 내 거야. и говорит, ты мой. 하나님의 생명이 걸려 있는데. Потому что Бог за нас отдал жизнь. 그래서 우리는 살아가면서 부족하지만 하나님의 사랑을 조금씩 받고 누리고 닮아갈 뿐입니다. Мы получаем Божью любовь и понемногу становимся похожими 네, на 마지막 Бога. 질문 받고 Последний вопрос. То есть содержание, насколько как мне объяснили, такое, что если человек принял Христа, в прошлом был наркоманом, потом 10 лет слушал Слово, но опять стал принимать наркотики. 한 사람이 예수님을 그 마약 하는 사람이었는데 그 사람이 예수님을 영접하고 나서 10년 동안 말씀을 들었는데 다시 마약을 하게 되었어요. 그 이유는 뭘까요? 제가 우리 삶에 관한 부분들, 우리의 습관에 관한 부분들에 대해서 메시지를 좀 정리를 했습니다. Я упорядочил вам послание в отношении относительно жизни и привычек. 여러분들의 뇌가 있다고 생각해 보세요. Вот представьте, есть мозг, 뇌에는 여러 가지 기능이 있어요. то есть у мозга есть разные функции. 네. 이 안에 육신적인 게 하나씩 담겨요. То есть сюда вкладывается плотское. 어느 한 부분에는 영적인 것도 В 있겠죠. эту часть входит духовное. 이 그림을 잘 이해하셔야 돼요. Вам нужно хорошо понять это. 육신적인 거예요. Вот это плотское. 뭐 세상 노래도 좋고 То есть когда человеку нравятся мирские песни, 이런저런 많은 육신의 것들이 то есть все то, что касается плоти. 이게요 하나씩 들어가요. Это входит постепенно. 그러면 이게 어느 날 성격이 돼요. И однажды вот это превращается в характер. 이게 나중에는 행동으로 나와요. И впоследствии это выходит как поступок какой-то. 결국 이게 깊이 들어가면은 습관이 돼요. Если это входит глубоко, то это превращается в привычку. 결국은 이게 체질이 돼요. И в конце стает сущностью. 예를 들어볼게요. Приведу пример. 불신앙을 좀 시작했어요. Он начал проявлять неверие. 처음에 조금씩. Сначала делал это понемногу. 그러면 성격이요 조금 부정적인. И характер стал такой негативного человека. 뭐든 잘 안 믿고 좀 То есть 부정적이에요. всегда ни во что не верит и такой негативный. 좀 돌발 행동도 해. И поступает негативно. 어느 날 체질이 어떻게 되느냐? 완전 불신앙 체질. И однажды у него становится такая сущность неверующая. 이게 육신적인 것이 점점 자리를 차지해 가면 И вот когда вот это плотское начинает занимать еще большее место, 하나님의 자녀임에도 и 불구하고 несмотря на то, что человек является Божьим 내 детем, 체질이나 습관이 육신적인 것들로 계속 끌려다니게 돼 있어. но этот человек ведом своим плотским привычкам и плотской сущности. 마약을 끊었다가 10년 만에 다시 또 그 속으로 들어간다? Человек перестал принимать наркотики, но через 10 лет он снова начинает принимать. 이게 육신적인 것이요. 계속 안에 들어가 있으니까요. 영적인 거를 밀어내고 То есть в этого 찾아오고 человека 가는 постоянно ходило плотское, которое вытеснило в конце концов духовное. 그래서 이 뇌 세포에 각인되는 게 있어요. Вот есть то, что остается или пропитывается 딱 들어가요. в клетках мозга. 이게 심하게 각인되는 걸 보고 중독이라 그래요. Вот если это остается очень серьезно, на серьезном уровне, то превращается в зависимость. 처음에는 호기심 삼아 술 한 잔을 했어요. А сначала для интереса человек выпил 100 грамм. 기분도 좋아지고 괜찮거든. Настроение поднялось и хорошо. 그럼 기분이 조금 울적할 때마다 술을 한 잔씩 또 해. Но каждый раз, когда настроение плохое, он выпивает по 100 грамм. 점점 뇌에 입력이 되죠. И постепенно все эта информация сохраняется в мозге человека. 나중에는요. 조금만 기분이 언짢아마셔도 술을 막 먹어요. А потом проходит время, и если чувствует какое-то хоть немного плохое настроение, он начинает пить. 어느 날
И 중독이 однажды 돼버려요. появляется зависимость. 이건 꼭 나쁜 쪽으로만 쓰는 단어는 아닙니다. Это используется не только в плохую сторону. 일을 좋아하는 사람이 너무 일에 빠져버리면 일 중독이 돼요. Если человек любит работать, и он прямо впадает в эту работу, у него появляется зависимость работать. 조그마한 아이들이 컴퓨터로 게임을 시작했어요. Вот если маленькие дети начинают играть в компьютерные игры, 한 번, 두 번, 세 번. 1, 2, 3 раза, 뭔가 계속 좋아하니까 공부는 저리 놓고 계속 им 들어가요. это нравится, они оставляют учебу и постоянно играют. 게임 중독. У них появляется зависимость компьютерных 마약도 игр. 마찬가지예요. Также в отношении наркомании. 이게 체질돼 버리면 바꾸기가 진짜 힘들어요. Если это становится сущностью, то изменить очень трудно. 바꾸는 방법이 있어요. Есть способ, чтобы изменить. 이게 없어지면 돼요. 점점 양이 줄면. Главное, чтобы вот это количество, вот 육신적인 게 это 점점 좀 место 줄어가고요. сокращалось 여러분들이 становилось 메시지 듣는 거나 меньше. 영적인 게 점점 늘어나면 и увеличилось духовное через слушание послания. 이것으로 기쁨을 느껴요. И надо через это чувствовать радость. 이게 어느 날 체질이 돼요. И однажды это становится сущностью. 이게 굉장히 좋은 습관으로 바뀌어요. И превращается в хорошую привычку. 영적인 게 조금씩 더 쌓여가면 Копить потихоньку духовное. 그러면 점점 이걸 밀어넣겠죠. И это духовное понемногу будет вытеснять 나중에는요. плотское. 이런 게 안 들어와도 이걸로 기뻐요. И потом в конце, даже если вот это не входит, мы радуемся духовному. 이게 이렇게 이쪽으로 많이 차가는 걸 보고 성령 충만이라고 합니다. Если, когда вот это все заполняется постепенно, это духовное, вот это действие называется 충만이라는 наполнением 거는 Святого 넘치는 Духа. 거예요. То есть наполнение это когда переполняет что-то. 왜 나는 예수 믿는데 난 하나님의 자녀 됐고 구원받았는데 옛날 체질이 안 버려집니까? Я стал чадом Божьим, я поверил в Иисуса, я получил спасение, но моя прошлая сущность остается со мной. 삶을 딱 가서 그려보세요. Нарисуйте жизнь. 여러분들이 영적으로 영향받는 시간은 이것밖에 안 될 거예요. Вот время, когда вы получаете духовное влияние, вот такое. 싹 뭐냐? А все остальное, 여러분들이 듣고 보고 하는 게 싹 Все то, что 육신적인 вы 것들로 видите, 거의 차 있어요. все то, что вы слышите, касается плоти. 결국 그러면 그게 행동으로 나와요. И в конце концов это становится поступком. 끌려가요. И человек 어쩔 수 없이 начинает 육신적인 것에 끌려다니게. получать руководство плоти. 그럼 목사님 이걸 어떻게 바꿉니까? Пастор, как тогда это поменять? 이걸 노력하면 됩니까? Нужно ли прилагать усилия? 내가 참으면 되겠습니까? Должен ли я терпеть? 그걸로 안 됩니다. Этим не поменяетесь. 여러분이 참아서 될 것 같으면요. 예수님이 굳이 십자가에서 죽으실 이유 없습니다. Если бы получалось, если бы просто мы терпели, то зачем Иисус умер на кресте? 내가 금식하면서 이를 앙다물고 참아서 이게 바뀔 것 같으면 예수님이 굳이 십자가에서 그 고통당하면서 피 흘리시면서 죽을 이유가 없어요. Если бы я постился и мог решить эту проблему, то зачем Иисус страдал и умер на кресте? 아무리 대단한 능력이 있는 사람이라도 안 바꿔져요. Какая бы выдающаяся сила не была у человека, это не меняется. 그래서 영적인 걸 여러분들이 이해를 하셔야 돼요. Поэтому вам необходимо понять духовное. 어느 날 기도를 시작해요. Однажды начинаете 안 молиться. 하던 정시 기도를 시작해요. Вы не молились и начинаете молиться в определенное время. 묵상을 시작해요. Вы начинаете размышлять. 이게 한 번 늘어요. Это время увеличивается. 문제 올 때마다 집중으로 Всякий раз, 기도해요. когда вы сталкиваетесь с проблемами, вы начинаете сосредоточенно молиться. 평범한 삶에서 무시기도로 В своей обычной жизни вы молитесь 응답을 непрестанно. 찾아내요. Вы находите ответ. 어느 날 И 24시 однажды 기도될 만큼 돼버린다. у вас происходит так, что вы молитесь 24 часа. 기도라는 거는 제가 이미 말씀드렸죠. Молитва, я уже говорил. 내가 내 소원을 이야기하는 게 기도가 아니고요. А молитва это не когда я говорю о своем 하나님이 желании. 나와 함께 하심을 찾아서 누리는 걸 보고 기도라 그러고. Молитва это когда я нахожу время, когда я могу пребывать с 나에게 Богом, 문제가 наслаждаюсь 왔는데 этим. У меня появилась проблема, 하나님 나와 함께 하시잖아. но Бог пребывает вместе со мной. 이 속에서 나는 어떻게 행동하면 될까? И как я должен поступать в этой проблеме? 하나님 나는 이 문제 속에서 하나님이 나와 함께 하시는데 내가 어떻게 인도받으면 되겠습니까? Бог, как я могу в этой проблеме получать Твое руководство и пребывать с Тобой? 그 기도를 여러분들이 시간 정해놓고 하고 Определите время и молитесь так. 하루에 한 번이든 두 번이든 Один раз или два раза в день. 깊이 묵상도 해보고 Глубоко размышляйте. 문제가 왔을 땐 집중적으로 기도도 하고 Если придет проблема, сосредоточенно 여러분들 막 молитесь. 다니면서 무시로도 기도하고 Ходите и молитесь непрестанно. 그럼 영적인 게요 늘어나요. И тогда будет увеличиваться духовное. 여러분들이 주일날 예배 한 번 드리던 거를 А вы в воскресный день один раз преподносите богослужение. 전도학교 와서 메시지도 들어요. Вы приходите на школу благовестия и слушаете Слово. 일부러 시간 내서 신학원도 와요. Вы специально уделяете этому время, чтобы прийти в 이런 수련회 와서 колледж. 또 메시지 И 들어요. также вы приходите на такую конференцию и слушаете послание. 그러면 영적인 게 점점 쌓여갑니다. И духовное постепенно начинает копиться. 이 영적인 게 쌓여가면서 Это 육신적인
это 영적을 духовное 밀어내는 거예요. накапливается и вытесняет плотское. 밖으로 밀어내요. Оно вытесняет его наружу. 그게 바로 성령의 충만함을 Вот 여러분들 입는 это 방법이에요. есть наполнение Святого Духа. 어느 날 내가 노력하지도 않았는데 옛날 육신적인 습관들이요 없어지기 시작해요. И однажды, хотя я не прилагал усилия, но мои плотские привычки оставляют меня. 그걸 보고 은혜 받았다라고 해요. Вот это значит получил благодать. 여러분들 이 축복을 경험하는 게 필요합니다. А вам необходимо испытать такое благословение. 여러분들 그런 거 한번 해보셨어요? Вы пробовали когда-нибудь 굉장히 такое? 슬픈 일을 당했어요. Вы столкнулись с чем-то печальным. 생각만 해도 너무 막 눈물이 나고. Вы только представляете себе это, и на ваших глазах 그럴 때 появляются слезы. 의사들이 뭐 하는지 아세요? И знаете, что врачи делают в такой момент? 집에 가서 코미디 프로 TV 좀 보세요. Они говорят, придите домой и посмотрите какой-нибудь комедийный сериал или программу. 재밌는 TV 막 보면요, 막 웃다가 점점 슬펐던 생각들이 없어져요. То есть вы, если вы смотрите комедийную передачу, вы смеетесь, и потом эта печаль оставляет вас. 툭툭 털고 일어나서 다른 일을 할 수 То 있어요. есть можно отряхнуться от этой печали и заниматься другими делами. 우리 뇌 구조가 그렇게 생겼어요. Вот таково строение нашего мозга. 여러분들 뇌에 뭐가 들어가느냐가 굉장히 То 중요해요. есть что входит в вас, внутри вас. 우리 Это 어린 очень 아이들이 важно. 어린 렘넌트들 속에요. 말씀이 들어가고 은혜가 들어가고 Если в маленьких ремнантов входит слово и благодать, 영적인 게 계속해서 쌓이면요, 육신적인 것들이 들어올 틈이 없어져요. и духовное постоянно накапливается, и плотскому нет доступа, чтобы войти. 그래서 필요할 때는요, 어린 렘넌트들이 좀 바쁘게 뛸 필요도 있어요. И если это необходимо, надо сделать так, чтобы маленькие ремнанты были очень заняты. 안 바쁘고 너무 여유롭고 А если они ничем не заняты, у них много времени лишнего, 활기롭고 им нечего делать, 그러니까 갑자기 술 생각이 나네. и вот в такой момент неожиданно человек начинает 친구들 вспоминать, 마약 아, 마약 водке. 한번 해볼까? начинает думать, как бы попробовать принять наркотик. 정말 전문성을 가지고 막 바삐 뛰는 사람들은 그런 시간도 없어요. У людей, у которых есть специализация, которые двигаются в эту сторону, они даже не думают об этом, у Да. них нет времени. 우리 어린 아이들은요, 빈틈을 안 주는 게 훨씬 아이들의 교육상 필요한 부분이에요. И для воспитания ребенка самое необходимое не давать такого пустого или свободного 그래서 времени. 한국에는요, 렘넌트들이 쉴 시간이 거의 없어요. В Южной Корее у ремнантов нет времени, чтобы 월요일부터 отдохнуть. 금요일까지 막 학교 다녀요. С понедельника по пятницу они учатся в школе. 토요일 날은 또 교회에서 В 불러다가 субботу 어린이 전도신하고 아니, 청소년 приходят- 전도신하고 대학 전도신하고 해요. в церковь, и там учатся в детском колледже проповедования для школьников, колледж, и также в колледже для студентов и молодежи. 정신없이 훈련시켜요. Их воспитывают постоянно. 주일날 또 교회 가요. И в воскресный день они опять идут в 주일날은 церковь. 또 교회에서 막 또 사역해요. И в церкви они ведут служение. 힘들어서 다른 거 할 여유도 없어. Им очень трудно, что нет времени заняться чем-то посторонним. 렘넌트 때는 이게 훨씬 더 필요합니다. И когда в годы ремнант это очень необходимо. 뭐가 입력되느냐가 굉장히 중요해요. То есть очень важно, что остается в памяти человека. 여러분들이 습관을 바꾸려 하지 말고요. Не старайтесь поменять привычки. 안 좋은 거를 참고 안 해보려고 노력하는 게 아니고 Не прилагайте усилия, чтобы сдерживаться в чем-то плохом и не делать, стараться это 영적인 не 걸 많이 делать. 집어넣으세요. Но вкладывайте в себя много духовного. 영적인 거 가장 중요한 거 기도, Самое важное духовное это молитва, 말씀. это слово. 여러분들이 현장에서요 전도되어지는 거 한 번만 맛봐버리면요 이건 마약 저리 가랍니다. Если вы хотя бы один раз испытаете проповедование на местах действия, вы уже не будете думать о наркотиках. 이게 필요합니다. Вот это необходимо. 어느 날 이게 도망가 버려야지. И когда-то это должно оставить. 사단이 나를 안 찾아와야지. То есть сатана уже не должен приходить ко 올 мне. 때마다 떠나라. 예수 그리스도 이름으로 떠나가라. всякий 이거는 раз, 한계 있는 거예요. когда он приходит, мы говорим именем Иисуса Христа, отойди прочь, этому есть предел. 여러분들이 예수 그리스도 이름으로요 명령하면 사단은 도망갑니다. Если вы повелеваете именем Христа, сатана отходит. 또 찾아옵니다. Но он приходит снова. 어떻게 만들어 버려야 되느냐? Что надо сделать? 사단이 찾아왔어요. Сатана пришел, 찾아서 건들라 그래요. и он хочет задеть. 워낙에 건들 데가 없어. Но он не видит, как задеть. 너무 은혜 충만해. Потому что человек очень исполнен благодати. 건드릴 데가 없네. И он думает, некак задеть. 와도 재미가 없어. Я прихожу к нему, и неинтересно. 그냥 가버려야 돼 사단이. И он просто уходит от него. 그게 진짜 신앙생활 잘하는 비밀. Вот это тайна вести жизнь веры и вести очень хорошо. 여러분들이 오늘 조금 이야기 들은 것들을 그렇게 좀 마지막 마무리 정리를 했으면 좋겠어요. И хотелось бы, чтобы вы это все упорядочили и 그래서 подвели итог. 주일날 예배하는 거 굉장히 중요합니다. Очень важно в воскресный день проводить богослужение. 평일날
다락방이나 소그룹으로 모여서 말씀 운동하는 것 더 중요합니다. И намного важнее в будние дни проводить горницы или собираться по малым группам. 어떻게든지 영적인 게 많이 여러분들 뇌 속에 입력되도록 여러분 삶을 만들어 가보세요. Вам необходимо жить так, чтобы духовное постоянно сохранялось в вашей памяти. 제일 중요한 거는 여러분들 기도입니다. Самое важное – это молитва. 생각날 때마다 기도하세요. Всякий раз, когда вы вспоминаете, молитесь. 기도를 가지고 여러분들 뇌에 영적인 걸 많이 И 쌓아놓으세요. через молитву накапливайте духовное в себе. 여러분들이 하루에 3번을 정시기도 한다는 거는요, 완전 하나님을 바라보고 있는 사람일만 가능합니다. А 3 раза молиться в определенное время может тот человек, который полностью смотрит на Бога. 저는 오전에 메시지 하죠. Я, 낮에 가서 중요한 또 일을 하죠. До обеда передавал вам послание, днем я также выполняю важную 저녁에 работу, 와서 저는 и 메시지 해야 돼요. вечером я прихожу и передаю вам слово. 저 같은 사람은 쉬워요. Мне легко это делать, 메시지 해야 되니까 기도해야 되잖아요. потому что я передаю послание, мне надо помолиться. 저하고 여러분들은 좀 То 다르잖아요. есть мы немного отличаемся. 여러분들은 세상에서 살아야 돼요. Вы должны жить в мире. 어떻게 보면 목사보다 훨씬 더 은혜를 많이 받아야 되는 С 게 одной 여러분들이에요. стороны, вы должны получать больше благодать, чем пастор. 그러니까 세상 육신적인 게 들어가지 않도록 많은 것들을 넣으세요. И вам нужно вкладывать в себя много духовного, чтобы мирское не входило в вас. 우리 어린아이들에게 같은 노래를 들려줘도요, 좋은 걸 많이 들려주세요. Если вы включаете для маленьких детей какую-то музыку, но включайте музыку хорошую. 너무 많은 시끄러운 이상한 음악이 들어가는 것보다는 클래식이 들어가는 게 훨씬 더 То есть 낫고요. лучше, чтобы они слушали классику, нежели какую-то шумную и странную музыку. 좀 마음이나 정신적으로 이렇게 안정감을 줄 수 있는 그런 음악이 훨씬 낫고요. То есть намного лучше музыка, которая дает душевный покой. 그것보다는 찬양이 하나님의 메시지가 담겨진 찬양이 들려지는 거는요, 훨씬 더 И 중요합니다. еще намного важнее включать для детей восхваление, в котором есть послание. 그게 얼마만큼 담겨 있냐 따라서 나중에 행동으로 나오는 모든 건 달라져 버려요. И в зависимости от того, насколько это вложено, настолько человек будет показывать это в действиях. 저는 율법이 나쁜 건 아니라고 생각해요. Я думаю, что закон это неплохо. 율법주의자가 돼서 다른 사람을 정죄하는 게 나쁜 거지. Плохо, если человек становится законником и осуждает законом других людей. 저희 어머니 아버지는요, 신앙이 굉장히 뜨거웠던 분들이에요. И моя мама и мой отец были очень горячими в вере. 제 이만 어렸을 때 Когда я был таким маленьким, 세상 노래는 한 번도 못 듣게 했어요. они запрещали и ни разу не включали для меня мирскую музыку. 그러다 보니까 지금도 저는 세상 노래를 하나도 몰라요. И сейчас, по сей день, я не знаю ни одной мирской музыки. 들어도 안 외워져요. И даже если я ее слышу, я ее не могу 한 번은 выучить, 제가 запомнить. 노래가 괜찮아서 외워보려고요. 수백십 번을 들었는데 안 외워져요. Однажды мне понравилась какая-то мирская музыка, я ее слушал несколько сот раз, хотел выучить, но не смог 그게 제 выучить, 체질이 돼버렸어요. потому что это стало моей сущностью. 찬양은요, 두세 번 들으면 금방 외워져요. А если восхваление я слышу 1 или 2 или 3 раза, я сразу же 어렸을 запоминаю. 때 그렇게 큰 게 나에게는 지금 와서는 굉장히 도움이 많이 돼요. Потому что с детства я рос так, и сейчас это становится для меня большой помощью. 저는 어릴 때 욕을 한 번도 못 해봤어요. Я с самого детства ни разу не ругался. 욕하면 지옥 가는 줄 알고 안 Я 했어요. думал, что если ругаться или выражаться нецензурными словами, можно попасть в ад. 근데 복음 받는 사람 그런 거 없잖아요. 근데 율법적으로 그렇게 배웠어요. То есть для тех, кто принял Евангелие, такого нет, но я вот так был научен с точки 근데 зрения 지금 закона. 와서는요, 굉장히 제가 하나님 앞에 감사해요. Но сейчас я очень благодарю Бога, 이상한 말이 안 들어가 있어요, 내 머릿속에. потому что в моем разуме нет таких странных слов. 그러니까 입력된 게 없으니까 나오는 게 안 나와. То есть ничего не сохранено в моем разуме, поэтому не выходит из 그래서 меня это. 심하지 않게 우리 아이들은 조금은 좀 절제를 시킬 필요들도 있어요. И также есть необходимость, чтобы у детей появилось какое-то воздержание, 뇌는 절대 거짓말을 안 해요. потому что мозг никогда не обманывает. 이 아이들의 눈에요, 이미지에 이상한 게 계속 들어간다. Если дети видят постоянно что-то странное, 결국은 어느 날 그게 딱 밖으로 튀어나올 때가 в 있어요. конце концов вот это когда-нибудь выйдет из них. 그래서 좋은 영상, 좋은 이미지 보게끔 하는 거예요. Поэтому нужно делать так, чтобы дети видели хороший имидж и хорошее видео. 그건 세상 사람들도 마찬가지인데 Также это касается и мирских 우리는 지금 людей. 세상 이야기를 하는 게 아니잖아요. Но мы сейчас говорим не о мирском. 영적인 거, 육적인 거를 이야기를 하고 Мы 있어요. говорим о духовном и о плотском. 훨씬 영적인 거는요, 세상적인 것보다 훨씬 강합니다. Плотское намного сильнее мирского. 이 아이들이 지금 이 나이에 말씀 하나를 듣고 오직 예수? 무슨 말인지 못 알아들어도 입력되면요, 엄청난 기적이 일어나요. То есть эти дети слушают сейчас слово и думают только Иисус. Они не понимают, что это значит, но эта информация сохраняется в них, и в конце концов у них проявляется большое 그래서 чудо. 마지막 결론을 맺습니다. Последнее заключение.
필요하다면 여러분들 믿음의 Если 고백을 하세요. необходимо, исповедуйтесь в вере. 고백이란 말은 여러분들이 입술로 내뱉는 거예요. Исповедание – это то, что вы говорите своими устами. 불신앙 고백보다는 믿음의 고백을 하세요. Лучше, чем исповедовать неверие, исповедуйтесь в вере. 믿음의 말을 내뱉으세요. Говорите слова веры, выговаривайте их. 믿음의 생각을 하세요. И имейте мысли веры. 뭔가를 선택할 때 믿음의 선택을 Когда 해요. вы делаете какой-то выбор, выбирайте веру. 혹시 손해가 될 것 같아도 믿음의 선택을 И даже 해요. если вам кажется, что вы потерпите из-за этого ущерб, выбирайте веру. 꼭 부탁합니다. И прошу вас, 말씀 듣고 나서 믿음의 그림을 그리세요. после того, как вы послушали слово, рисуйте картину веры. 야, 내가 성령 충만 받으면 어떤 삶이 내 모습에서 나타날까? Если я наполнен Святым Духом, то что появится в моей жизни? 오늘 이 말씀이 내 삶에 응답이 이어지면 우리 가정에 어떤 변화가 일어날까? Если сегодня это слово станет ответом для моей жизни, то какие изменения ждут мою семью? 큰 믿음의 그림들을 그리세요. Поэтому рисуйте большую картину веры. 아주 희망적인 그림을 그리면 뇌에 입력되어집니다. И все это сохраняется в вашем разуме. 이 고백과 이 믿음의 그림은요, 사단도 알고 하나님도 아십니다. Об этом исповедании и об этой вере знает сатана и знает Бог. 저는 메시지 할 때요, 절대 부정적인 이야기를 거의 잘 안 Каждый 합니다. раз, когда я передаю послание, я особо стараюсь не говорить негативное. 너무 말씀 중에 좋은 것도 많은데 왜 부정적인 이야기를 합니까? Я думаю так, что в слове есть очень много чего хорошего. Зачем говорить о чем-то негативном? 많은 성도들과 렘넌트들이 힘을 얻는 이야기를 많이 합니다. Я говорю о многом, чтобы многие верующие ремнанты обрели силы. 그게 사람을 살리는 거예요. Потому что это способ, как можно спасти человека. 여러분들이 중요한 이런 부분들을 조금 이해하면 신앙생활하는데 훨씬 많은 도움이 될 겁니다. Если вы поймете эти важные вещи, то это станет большой помощью для вашей верующей жизни. 함께 기도하겠습니다. Давайте вместе помолимся. 또 기회가 된다면 다음에 기회가 또 있겠죠. И я думаю, что у нас еще будет такая возможность в следующий раз. 여러분들이 중요한 하나님의 말씀을 붙잡고 깊이 묵상하면서 기도하는 축복들을 하루에 조금씩만이라도 찾아내 보세요. Держитесь за важные послания и молитесь хотя бы в день один раз. 여러분들의 뇌, 여러분들의 마음에, 여러분들의 생각에 그걸 영적인 것들을 많이 채워넣으세요. И восполняйте свой разум, свое сердце духовными вещами. 상상할 수 없는 응답이에요. 여러분들 앞에 딱 와 있는 걸 보게 될 И 겁니다. вы увидите, что у вас появятся ответы, о которых вы даже не думали. 그게 혼자 있을 때 가장 쉽습니다. И это очень легко, когда вы находитесь наедине с собой. 한번 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 내게 힘을 다하여 Давайте 주소서. будем молиться так. Бог, дай мне силу, 내게 은혜를 다하여 дай мне 주소서. благодать, 나에게 새 힘을 다하여 дай мне 주소서. новые силы. 우리 다 같이 한번 Давайте все 기도하겠습니다. вместе помолимся. 살아계신 주님 감사합니다. 정말 중요한 하나님의 응답과 축복을 가지고 마음껏 은혜 누리는 시간 되게 하시고 하나님의 사람들이 큰 축복 속으로 살 수 있도록 하나님 역사에 주옵소서. 좋으신 아버지 하나님 감사합니다. Хороший Бог Отец, мы благодарим Тебя. 하나님은 좋으셔서 우리에게 항상 좋은 곳으로 채우신다고 약속하셨습니다. Бог, Ты хороший, Ты обещал нам давать нам всегда хорошее. 지금 우리의 환경이 어렵고 힘들 수도 있습니다. Сейчас мы можем находиться в трудностях. 도저히 해결 못하는 문제 가운데 있을 수도 있습니다. Мы можем находиться в неразрешенных проблемах. 오랫동안 답답함 가운데 있을 수도 있습니다. Мы можем находиться в долгой досаде. 그럼에도 불구하고 하나님이 좋으신 하나님으로 우리에게 찾아오셨습니다. Но несмотря на это, Ты, Бог, показал нам о себя как хорошего Бога. 하나님은 항상 모든 것을 합력해서 선을 이루시고 Бог, Ты всегда все содействуешь ко благу. 항상 우리에게 좋은 것으로 И 채우시겠다고 всегда 약속하셨습니다. обещаешь нам давать хорошее. 그 좋으신 하나님이 우리와 함께 하심을 감사를 드립니다. Благодарим Тебя за то, что Ты, хороший Бог, пребываешь с 가장 нами. 좋은 복음을 주심을 감사합니다. Благодарим за то, что дал самое хорошее Евангелие. 가장 좋은 하나님의 은혜를 우리에게 부어주심을 감사합니다. Благодарим за то, что излил на нас самую хорошую благодать. 가장 힘이 되는 말씀을 듣게 하심을 감사합니다. Благодарим за то, что даешь возможность слушать самое сильное 오늘 слово. 말씀을 붙잡고 힘을 얻는 시간 되게 하옵소서. Помоги нам ухватиться за слово и обрести силу. 모든 불신앙이 무너지는 시간 되게 Сделай так, 하옵소서. чтобы в это время сокрушилось все неверие. 하나님을 향한 믿음이 회복되어지는 시간 되게 Помоги 하옵소서. нам восстановить веру в Тебя, Бог. 하나님 앞에 큰 응답받는 오늘 밤이 되게 Помоги 하옵소서. сегодня вечером получить большой ответ от Тебя. 주 예수 그리스도 이름으로 Именем Господа 기도합니다. Иисуса Христа молимся. 아멘.